боже мой, боже мой, боже мой, боже мой. Логопед для вас. Ты свинья. Зачем ты используете ура на английском звуковой эффект? Там в заставке. Ты вонючка, фу-фу-фу-фу. И вот столько души тебе скажет, кем ты вырастешь, кем ты станешь. Ты ничего не добьешься этой жизни. Зачем ты используете ура на английском? Ты поросенок, ты свинья. Качи.